Я? Да. Из Уфы. М -м. А, чё, а чё, а Украина и стоит? И я возле Уфы, да, Фа я в... это Украина. Так Уфа это Украина. М -м? Уфа это Украина. Уфа это Украина. А Украина это Россия. Не, России уже же нету. Уже вот все. Она перестала существовать притила... после того, как пошла воинами на людей. Все. Она мертва ментально. Не физически, но ментально. Здравствуйте. <Alcohol Physical Patriots> mm -hmm. Господи господи Ой! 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 Россия <S s> Ой! Ой! Правоприемники. Советского Союза уже не Советского существует. Советского 30 лет. 30 лет. 30 лет. 30. его. Все его как нету, как нету Российской империи. Московского царства. Есть Россия. Есть, есть Россия. Украина. Есть еще 13 Украина. Независимых, еще государств. независимых государств. Да, и, пожалуйста, да, и, пожалуйста, подчини себе, подчини себе наушники, я не, невозможно просто слушать. Видимо, девайс исчез в Радянского Союза завис. Боже мой, господи боже. Щось він там мені казав про правоприємників, Ну я навіть не буду казати про те, що це маячня, все, але ну, це залишимо на, і, і на інший раз. Це, це, це просто. Просто фрукти сидять тут такі, що це просто. Ну це, це, це було сильно. Оцей кен це було сильно. Правоприємник. Чей Крим? Чей Крим. Чейкрим? Да. Не знаю. Україна не знаю. Я так не думает! Ладно, мой! Да, Володя вообще не думает. Да, Володя вообще не думает. Так и вы. Так и вы. Здравствуйте. Санкт-Петербург, Россия, откуда вы? А, мне пишет, что вы из Польши. А, мне пишет, что вы из Польши. Из Польши? Да. Хорошо. Да. Понятно. Скажите, пожалуйста, ваши предки воевали против гитлеровской Германии? Да. Да. Как вы относитесь к сносу памятника в городе Ривно Украины солдатам Великой Отечественной? А там его снесли. А там его снесли. Апрель. Апрель 24 -го года. Я, правда, не вижу ни одного. Я, правда, не а ну-ка, подожди, а ну подожди секундочку. А ну-ка, подожди секундочку. Ну, видите, сделали ну, такой видите, выбор. Ну, сделали такой выбор. Ну, что, что поделаешь? Что, что поделаешь? Декоммунизация. Ну. Декоммунизация. Ну, понятно, декоммунизация. То есть, те ребята, которые положили жизни за Украину, они не стоят их внимания, теперешних жителей. Я понимаю. Нет, стоят. Просто понимаете, в чем Нет, дело? Э -э Советский, Союз, Советский Союз так само принес и страдания Союз, и Украине, и так и само, и как, и Украина, как и нацистская Германия. Понимаете? О -о -о. А западная Украина, понимаешь? она западная всегда Украина, относилась она негативно, всегда негативно относилась к, Советскому к Советскому Союзу, потому Советскому что, ну, в принципе, она на правильное потому дело, потому что, как я, я сказал и выше, Советский и Союз принес много страданий Украине в виде репрессий, репрессий, в виде расстрелянных писателей, в виде, писателей, в виде, писателей, в виде искусственного, искусственного голодомора. голодомора. Ну, поэтому так. Вот у меня, допустим, один из ну, предков, предков, ну, прадед получается, даже не прадед, а дед, умер от голодомора в 30-х годах. Ну, я его даже не увидел. И мой дед, как относитесь... его, не дед его не увидел. Как это вы относитесь правда. к пакту молотого риббентропа К пакту молотого риббентропа -Риббентроп? А не нападение? А не Ну, э, к секретным протоколам, по которому, допустим, э, э, Львов отошел от э, э, Польши, отошел в Украине. Я не знаю, я про это не читал. Я не знаю, я про это не читал. Ну, вы считаете, в современной Украине не пора ли на волне демократии вернуть забранный город Львов в Польшу? Нет, не пора, потому что, Нет, после, пора, второй потому войны, что после Второй мировой войны как бы люди войны, договорились, как крайней мере, в Европе войны, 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 не делить не территории не и, войны, и оставлять войну, и все так, и как оно осталось после развала. И куда ты пошел? Никуда он ушел. А Хельсинский договор. Ну ладно. Э! Танцуй, пока молодой. Да, танцуй пока молодой. Ну да. Здравствуйте, Сургут. Здравствуйте. Как у вас дела? Ой, тут, как говорится, с чего начать-то? С плохого или с хорошего? А что плохого? Ну, плохое? Не везде успел, где хотел. А что вы хотели успеть? Ну, хотел пораньше, а не получается. Что пораньше? уехать. Куда? Отдыхать. Куда именно? Ну, в другой город. Ну, вы поедете потом. А хорошее что? Такое время это уже уходит. Ну ничего, придет другое. Видишь как у вас сколько вот дней? Что сколько дней? А нам дают раз в два года летом отпуск там, где я работаю. Работодатель такой злой. Да, так поменяйте. всем не да. А, а, он нам загнал в долги. Я должен им. Миллион. На кого вы работаете? На мексиканский наркокартель? Нет, Нет на тех, то... кто... Ваш начальник Лало Саламанка или что? Почему я от него не нет. Топливо, топливо, добыча. А, господи, да, это же Сургут, там же нефтяные, да, эти. Да, там, да, эти... да. Есть, да. И он меня загнал, сумел меня загнать. И пять лет я не могу даже, как говорится, рыпаться. Когда другие рычат, я про себя думаю, а ты молчи. Ну вы же о... не, один загнанный в угол. Ну, большинство. Ну, как-то же можно большинство собраться и как-то решить эту проблему, или нет? Не соберешься, ты же все подписал. Ага, -а -а. ну тогда я не знаю, что сказать. Че, я жаловался? Я жаловался или нет, честно? Жаловался. Ну, это плохо. Много чего плохо. Вы Украину зачем выбрали? Ух ты, я ее выбрал. Ну вы на Украину попали, у вас вопросы к украинцам какие-то есть? Ну рассказал же я вам, что но не не рассказали. только у вас. Я понимаю, но вот как вы относитесь к войне? Меня там нет. Ну, ну какого там нет, но вы же можете от... свое мнение высказать. Вы ну нет меня там. Поддерживаете вы войну в Украине или не поддерживаете? Я же уже ответил, когда говорят поддерживать я тут, как говорится, смущаюсь. Ну, вы осуждаете Россию за... У меня там родственников нету, друзей там нету. Ну, нет, никого а, там. Ну, в принципе, можно, да? Что я делаю? Захватывать, убивать. Я тут, как говорится, совет никому не давал, что там делать. Вы это, вы осуждаете свое государство за это или нет? Ну, я туда никого не отправлял, меня там нет. Я Все, понимаю, я что за себя дал вы, ответ. вы же можете ответить? А то, что там делается, я что сделаю? Много чего делается в мире. Ну, почему еще не Если, бы вас много вышло бы, то, наверное, можно было бы это остановить. Просто что вы поддерживаете это по большинство. Вышло. Мятежниками, с мятежниками не сообщайся. Знаешь такой заповедь? Нет, не знаешь такой заповедь. Те, кто мятежный, но узнай, кто такие это. А заповедь не, убить, если, не и, убивай тоже. Если среди них окажешься, то где ты будешь? А вы такой верующий, да? Ну. Ну, при, ну Господь одобряет нападение на чужие государства и убийство людей? Нет, конечно. Нет, конечно. Ну, так значит, это плохо, то, что делает ваше государство Украины. Ну, а люди-то, видите, какие? Ну, люди-то такие, это замечательно. Люди-то, людей-то воля есть. Свободно. Я нет волю, придают волю. Я понимаю, но вы это осуждаете. Как вы поняли, ничего вы не понимаете. Как это не понимаю, я понимаю. Я же вам рассказал свой случай. Рассказал. Я свою волю волю придал работодателю. То, что вы только что сказали, одна из самых безумно идиотских вещей из тех, что я когда-либо слышал. Каждый в этой комнате отупел. И теперь не рыпаюсь. Замечательно. Вот и все. А на власть вы тоже не рыпаетесь, которая творит такое с вами? Ну, я же вам сказал уже. Я понял вас. Как, какими загадками говорите? Так... <свист> Господи, что за придурок? Господи, как... Боже, как он меня просто. сейчас голова рэп на виднёга. А, и я вам сказал, воли. Да, це, от знаєте, кстати, цікавий факт. От що якщо ви зараз підійдете на вулицях до його чи ще якихось таких ось сектантів, вірунів таких Махрових, то вони будуть десь так само розмовляти, як він. Деякі будуть навіть Путіна називати Месією, що він, що він це Господь його на землю спустив. як до Путіна ставитись. А как же это, это наш правитель Путин, да, он правит... и святейший патриарх и Путин, а, они А нам, на Киевской Руси Зеленковский, да. А Михаил Архангел сказал: подчиняйтесь властям. властям. Если он не поработ... будут подчиняться властям, Янукович был. Мы не хотим его, дети, вот такие маленькие Майдан. идут. Майдан. Мы не хотим его, он нам не хочу говорить. То ж ты ребенок, а ты против власти идешь. Добре, скажи, пожалуйста, а я, ну, вы, кажется, до Путина вы добре ставитесь, но ракеты же он запускает, дети... А это Бог. Вы Знаешь, какие стрелы может посылать за беззаконие? Что угу. весь мир, ангелы как послют стрелы такие, что и весь мир может взлететь. Иисус, знаете, пришел в свой час, да? Самый Вин. Да, Цикавый фрукт.